на театрах Украины и за это время они собрали порядка полутора миллиона гривен я думаю достойное кино сегодня кино будут представлять те кто его сделал я прошу их встретить аплодисментами слово предоставляется генеральному продюсеру фильма Владимиру Филиппову. Добрый день. Спасибо, что вы все пришли. Слава Богу, вечер. Вечер. На самом деле, нам очень приятно всех вас видеть. И мы крайне рады, что фильм пришел на Крымскую землю. И сегодня одновременно с вами смотрит и в Паторе, и в Керчи. И это очень важно, украинское кино существует, и оно нужно зрителю. А за это мы все можем сказать <гиблик> спасибо режиссеру Михаилу Герасимовичу Конечно, актерам. Лек и и и из этих творческих и одаренных людей откинуть не было. Я даю слово Михаилу Герасимовичу Ленку Спасибо. Ну, действительно, у нас, э, слава богу, э, настало, настало такое время, когда после пяти лет работы над фильмом мы можем ехать и в Симферополь. Объездили мы уже несколько горо... много городов, где-то порядка 30 городов. 19 -го, э, января началось, э, началось, наше путешествие с премьеры в Киеве. И вот с тех пор э, фильм собрал уже, по-моему, около... Э, ну, я не о деньгах. Мне важнее зрители. 60 тысяч зрителей фильм сознательно и последовательно делался для зрителей это было с самого начала определено с первого дня работы и это каждый день было ну, для нас ну, очень главным импульсом просто по одной простой причине как ни странно в Украине достаточно много кино но его не знают потому что в основном оно ориентировано на фестивали, на узкий какой-то тот или иной круг восприятия. И вот для зрителей получилось так, что это пробел серьезный и непростительный, и несправедливый. Поэтому все, кто работал над фильмом, вот как-то, так сказать, объединились этой идеей. Ну, хочу еще затронуть одну тему. Справа в тому, що в фільмі ви почуєте не одну, не дві, не три мови, а п'ять або шість. І це теж свідомо і послідовно. Ви почуєте українську мову, ви услышите е, діалоги і монологи на русскому язикі, ви услышите татарський язик, ну, не кримсько-татарський, у нас героїня фільму. Е, Татарка, но волжская. Вы услышите английский язык, вы услышите инде... реплики на индейском языке. И нам очень хотелось, чтобы именно эта тема была той объединяющей, без которой этот фильм немыслим. Мы не хотели делать фильм знаете, ну скажем так сказать ну как еще один повод для какого-то соперничества или там конфликта нам хотелось показать, что язык, мова призначены Богом не для того чтобы использовать это как оружие а как будивельный материал для ну, для объединения для разбудовы взаимов между людьми им бы они не были Майбутнім чоловіком, чи дружиною, як у нас в фільмі, татаркою, і українцем, чи індіанським старим вождем, якого грав Олексій Колесник, і героєм нашого фільму з Полтавщини, і так далі. Це було для нас дуже важливо. Тому, ну, субтитри будуть, все буде ясно. Хто не знає індіанської мови, там все буде ясно. А, ну і... Я дуже радий, що е, я можу сказати тепер, що е, реакція глядача підказує мені, що ці наші е, послідовні зусилля, ну, не були марними. І п'ять років роботи все ж таки е, дають свій результат. Я дуже радий буду, якщо актори, яких я дуже люблю, скажуть свої. Слова, потому что на их плечи Легла наиващая работа Мы можем на майданчику Снимальному между собой Перелаяться, пересвариться Это не имеет никакого значения А акторы, которые пребывают в эпицентре людей, Они должны оставаться Всегда в своем Каком-то замкнутом, неприкасаемом Пространстве Сегодня для меня не важно Что на площадке там то или иное происходит, и как это не грешно звучит, для меня не важно, что происходит у меня в доме, у меня в семье. Сейчас, вот в эту секунду, я должен быть э, там, НКВДшником, как Олег Примагенов э, по фамилии Наскризный, или я должен быть полковником Советской Армии и э, майором-полковником. Я должен быть вождем индейского племени старым вождем. И я очень благодарен актерам, благодарен и продюсеру, ну и благодарен всей группе, потому что всем досталось поровну и всем досталось нелегко. Но слава богу, это все за кадром. А сегодня есть фильм. Если найдете, нужно сказать какие-то слова. Мы скажем в бою. Пусть люди посмотрят, а потом Да, счастливого потом... Честно говоря, э, хорошего просмотра. Мне фильм понравился очень. Я одно в конце скажу. Э -э, люди, которые создавали фильм, находятся сейчас не только на сцене, но и в зрительном зале. В зрительном зале присутствуют люди, которые создавали этот фильм вместе с нами. Это редактор фильма Александр Мельков. И, Олег. Скажитесь, без него бы вообще не началось бы съемки в каменце Подольском, организатор. Так что многие крымчане помогали создавать фильм. И им за это отдельное спасибо. И кремчанину Владимиру Филиппу из Севастополя. Спасибо. Приятного вам просмотра.